Всем еще раз доброго ранка, с вами Сергей Нетенко на радио Миколаїв ФМ. Ем, що что хочу сказать? Я хочу сказать, что все мы люди, мы немного верим в прикмети. Ось, а я буду конкретно зараз за себе говорити. За всіх це буде ну, не дуже вічило. Я у прикмети не вірю, але чомусь по постолу стокою за плече плюю, і взагалі, що відбувається? Якщо я не вірю, навіщо я це роблю? Я вирішив зібратися, що відбувається взагалі? Сері, ти ж не віриш, але чомусь робиш, що, що таке. Тому сьогодні я запросив Ольгу Білу, психолога, яка мені розкаже, що і до чого, і в чому, що зі мною взагалі відбувається, і з нами лібую я ж не тільки про себе. Оль. Доброе утро. Доброе утро. Так, я хочу разобраться, чему люди вот самые верят и предметы. Або еще хочешь, вот, хочешь расскажи, вот, что такое вот, предметы с вот, точки зрения вот, психологии? Приметы – вещь очень интересная. Да. Приметы – это то, что замечали наши предки очень-очень давно, сопоставляя с какими-то событиями в своей жизни, делали выводы. Угу. И чем знатнее был предок, тем его влияние на всех остальных было больше. Угу. И вот, допустим, э, князю перебежала дорогу черная кошка. У него случилось какое-то горе, ага. и он уже себе в голове где-то нашел взаимосвязь и рассказал всем своим остальным людям, что это таки действует. И даже если кому-то, ну, из приближенных перебегает дорогу черная кошка, Чашка упала, разбилась. В другой день он бы даже на это внимание не обратил. Но эта черная кошка дорогу перебежала, значит есть взаимосвязь. Таким образом они взаимосвязывали вот эти все события. С точки зрения психологии об этом первым заговорил Юнг. Uh -huh. У него есть такая работа "Тотем и архетипы". То есть это коллективное бессознательное, да, которое присуще всем нам, восемь главных архетипов. Так, и шеф. вот эти архетипы он брал с древних мифов, эпосов, сказок, сказаний. И он доказал, что между людьми, между нами всеми, есть что-то древнее, которое заставляет нас верить в приметы. Угу. Сейчас же э, психология смотрит на это немножечко с другой стороны. О, цена потому, да, да. потому что э, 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 все мы э, когда-то Фрейд выявил, да, сознательное, угу. бессознательное, угу. сверхя. И э, э, четко было доказано Фрейдом и его последователями, что то, во что человек верит, то с ними случается. Ага. Это правило, которое действует всегда. Но так как наши приметы, они идут с древних времен, не всегда э, последствия являются положительными. Сейчас же, опять же, было доказано, что то, во что ты поверишь, то в твоей жизни и случится. Угу. Не всегда черная кошка к беде. Она даже она не виновата в том, что у вас что-то происходит. Да, люди привыкли себя оберегать чем-то, какими-то амулетами, там, постучать по столу, uh -huh. там, э, плевать через плечо, и вот это и есть то коллективное, бессознательное, даже если вы не верите в приметы и в Бога, но внутри вот это наше бессознательное, которое объединяет нас со всеми людьми, оно заставляет вас стучать по столу, тем самым дая сигнал, ну, даючи сигнал сознанию, что все будет хорошо. По столу я постучал, значит все будет хорошо. Ничего плохого не случится. Это тонкая связь между сознательным и бессознательным. О, о, дивись, как я разумею, То есть мы mm -hmm. себя заспокоим, я бачу черной кишкой, да, я не верю, а вот думаю, с стенными, я пришел дорогу, и она мне не пришла. Да. Хух.

Это же черная кошка виновата, она да мне а дорогу перебежать. Это же не то, что я близко к дороге подошел, это же черная кошка виновата. Uh -huh. И сразу тут устанавливается такая маленькая взаимосвязь. Uh -huh. И ты это понимаешь, что сознание это понимает, ну в принципе она-то не виновата, но бессознательно это сильнее. Uh -huh. И опять всплывает это коллективно бессознательно. Но здесь, как всегда мы об этом говорим здесь с вами, что человек сам себе хозяин. Человек может если он захочет не перекладывать ответственность на черную кошку, угу. а сказать, что черная кошка это таких деньгам, все к деньгам, или все к здоровью, или все к счастью, или как люди очень любят толковать сны. Вот с утра бы проснулись, не искали бы в соннике, что это значит. А сказать, сон к деньгам, или сон к благоприятному дню, угу. или что и сами бы себе в это поверили. Ох, ничего себе, стоп, Оль, да, одразу вопрос. То выходит, что веры ты у все ж Так выходит? Же это такое не сейчас я почу. Вера это вообще не однозначная вещь. Угу. Сама по себе вера она не дает вам результата. Главное во что вы верите. Угу. Вот если вы верите в хорошее, у вас будет хороший результат. Угу. Если вы верите в плохое для себя, естественно вы это и притянете в свою жизнь. Оль, я тут бачу такий алгоритм, он просто зараз у яві <кій> е, іде кошк кішка чорна, я переходжу першим дорогом, все, я виграв, я переможець. Вона переходить, це, значить я роблю собі на установку на гроші. От, чорне, хай так, якийсь на чорній заробі якийсь на гроші. І просто ми робимо якусь позитивну установку. От я так за себе тільки що, от прямо ці секунд, зрозумів. Я mm. правильно да. це буде корисно? Так, да. якщо ви бачите в своїй установці на віру положительне для себе. Uh -huh. Даже если вы пройдете первым побед... ну, победителем, это же хорошо. Uh -huh. И деньги это хорошо. В любом случае вы выиграши. Uh -huh. Главное, привычка формируется 21 день, да, золотое правило привычки. И во всем подмечать хорошее. То есть находить хороший урок во всем. Uh -huh. Даже если примета плохая, неплохая, там, ну, как у девушек там полгодки порвались или каблук сломался. То есть, ну... Надо понимать, что все в этой жизни происходит неспроста. И не идти, вы же понимаете, да, что негативно-негативно настроенный человек, но ничего хорошего у него в этот день не получится, потому угу. что будет замечать только плохое. На что мозг настроен, то мы и замечаем. А если человек позитивно настроен, да, он даже при ссоре в маршрутке скажет: "А чего я буду ругаться из-за этой там мелочи там или что-то". Ну что так, так. Но все мы люди, да, у всех бывает плохое настроение, угу. и все, и ссора уйдет на нет потому что он примет для себя решение не тратить на это свои силы. Так, просто коли ми самі сваримося з водієм чи кимось ух емоції. А коли так. зі сторони дивимося, боже, так це дрібниці що мелочі, да так. ну в житті бувають речі і па і палубче, по угу. і поважні. Я цим негативними аспектами хотів би ще трохи угу. розібратись, але після музичної паузи, тому я нагадаю, що з нами Оля Біла, психолог, говоримо про прикмети і про негативне, як його відгалужувати у нашому житті. Говоримо ми про прикмети, про негатив, який він не несуть або не несуть. Ну, я зараз розумію, що все ж таки вірити у паркмети, це якось трохи деструктивно, правильно? Який результат ви очікуєте від своїх примет? Так, я обіцяв, що ми про негатив поговоримо, uh -huh. а до цього пізніше повернемось. От саме коли вже людина у такому стані, коли кішка перейшла. Дорогу там, не знаю, що, щось там впало, там яблуко на голову. П'ятниця 13 П'ятниця 13 ще побачив щось там мертве, якусь пташку о, все, нещастя. Це людина починає це накручувати, накручувати і ну реально вірити. Є такі люди, які вірять, прям прикмети. От що з цим робити? Це ж ну деструктивно просто. Хіба ні? Это да Но вы, да, каждый человек, мы говорим об этом каждый раз, об ответственности. Если человек верит в приметы, он перелаживает ответственность за свою жизнь на эти приметы. Ага. То есть произошло что-то плохое. Это не я с водителем ругаюсь с маршрутки, Это потому, что пятница 13 сегодня. Uh -huh. да, там, поругалась там, с мужем, поругался с женой. Это не я. Это вот черная кошка мне дорогу перешла. Понимаешь? Сегодня день такой. Да, сегодня есть. день такой. Ты просто под горячую руку попала мне и все. То есть, когда человек перелаживает ответственность на приметы, на других людей, угу. на мам, пап, бабушек, дедушек, на ту же бедную черную кошку, в его жизни будут происходить события, которые от него, в принципе, которые будут ему давать понять, что возьми наконец-то на себя ответственность. Uh -huh. Перестанет это делать. И поверьте мне, что э, можем называть это вселенная, там можем называть это высшие силы, но они с каждым разом будут бить все сильнее и сильнее, чтобы до человека дошло. Uh -huh. Возьми наконец-то себя в руки. Когда человек начинает себя накручивать, он должен понять, что, ну, елки-палки, это же моя жизнь, так. моя. То есть второй раз я ее не проживу. Это моя жизнь. Я не хочу сейчас ругаться с любимым человеком. Не mm -hmm. потому, что сегодня пятница 13, потому что я сильнее, и люблю я сильнее, и я увереннее в себе, и я не буду этого делать. Да? Либо же я поругаюсь, потому что я так захочу. Mm -hmm. Ничего без желаний не происходит. Никакая черная кошка или никакая пятница 13 не заставит вас делать те поступки, которые вы не хотите. Оль, тут така ситуація, якщо ти mm -hmm. все завершила спіч, Я от дивлюсь, що ну, така штука, я дійсно перекладаю відповідальність. Та що за день такий? Та що да. за ну, та, та, та що за походи? Ах, це там місяць на мене впливає чи щось таке. Це ми перекладаємо відповідальність. А коли людина боїться, що може статись, наприклад, от боюсь, от боюсь що кішка перейде дорогу, і от накручує і в такому за стані. зараз перебуває, що от что станет, щось станет, еще не перекладывал відповідальність, значит, а вот не дай Боже, щось станет. Но уже на пути, это. А уже вот, вот, майже, майже, вот зараз, зараз так, вот кишка нема, немає ман, не кишка, так, все нормально. Але, але ж может быть. Это надо проговорить. Угу. Как тобто... люди борются со страхами? Они их проговаривают. Ага. То есть, когда мы думаем о страхе, для нас это что-то, то, что нельзя услышать, потрогать. Да чего мы боимся? Того, чего мы не знаем, uh -huh. того, чего по нашему незнанию может представлять нам опасность. Страх нужно проговаривать. Uh -huh. Какому-то близкому человеку, да, к которому ты все равно есть такой человек. Но ну, мы же живем в социуме. Проговорить его, сказать, вот ты знаешь, вот сегодня день такой. Ну, я понимаю все, но вот как-то такие чувства непонятны, тревожные. И а другой человек скажет, ты знаешь, у меня тоже такое бывает, ты ничего страш, это нормально. Угу. Вот найти человека, который скажет при ваших страхах, что это нормально. Бояться это тоже нормально. Ага. Это защитная реакция организма. Прими этот страх. И когда ты думаешь, ну да, это ж нормально, ну что я, я же не бесстрашный какой-то воин один угу. в поле, который всех победит. Это я же человек, это нормально. Угу. То есть давать себе скидочку, что да, могут происходить какие-то плохие события в вашей жизни, но это же нормально. Угу. То есть и с этим можно справиться. Страх, он блокирует наши, наши сигналы к действию, да, чтобы что-то перебороть. Но со страхом тоже можно справиться. И с любыми событиями в своей жизни можно справиться. Нет безвыходных ситуаций. Ой ой, ну яка правда, а вот чьи способы вот, крим, ну я сказал себе нормально, там, знаешь, на якапитрымил, а так сказать, нормально, а чьи там, е, такая, ну, а... из простого, их сейчас простого, ну, мы конечно, порисуйте что-то, серьезно? Конечно. А то, то мы выйти молим. на действие, В ага. смысле выйти на действие, думать о страхе и что-то рисовать, нарисовали что это страшно, потом сверху нарисовали что это смешное, это пять минут. Uh -huh. Там нарисовали какого-то там я не знаю какое то страшное чудище, и пририсовали там ему бантик там или губу накрасили. Uh -huh. Это уже смешно. Мозг тогда, когда вы выходите на действие в нашей голове происходит такая штука. Вот ты видишь свой страх, но ты нарисовал ему бантик, но он же не страшный, он уже смешной. Uh -huh. И как бы в голове происходит такой процесс, что ты понимаешь, что ну со страхом тоже можно жить. Ага. И со страха можно выйти в какое-то другое положение. И что страх это твои эмоции. И что на самом деле он-то не такой страшный, как я его сейчас нарисовал. то -то мы, вот я тоже не люблю остальные сейчас на такие фразы, как боремся, там, выкуриним. То есть мы не боремся здесь страхом. Принимаем. Принимаем. Ваш страх это же одна из ваших сторон личности. Uh -huh. Ну как можно с как можно бороться с самим собой? Это же не приведет к, к какому-то положительному результату. Uh -huh. Борьба приводит к борьбе, особенно когда ты борешься сам с собой, это как с ветряными мельницами, ты их не победишь никогда. Uh -huh. Uh -huh. Принимать. Ну я тоже, да, я человек, я могу бояться, я разрешаю себе бояться, но страх, он не такой страшный. Ну, тавтология, как uh -huh. бы так в тавтологии, но Людям важно это услышать. Важно, чтобы кто-то близкий. Это нормально. Uh -huh. Я тоже боюсь. Ну, ничего страшного, прорвемся, либо это не так страшно. То есть важно это услышать. Но если не помогло, нарисуйте себе, uh -huh. рассмешите себя этим uh -huh. страхом. Все, пойдет обратная реакция. Вот еще на початку я казав, что выходит выходящие деструктивно, сейчас я разумею, я для себя, ты мне uh -huh. скажешь, я прав, что не это не позитивно и не деструктивно, это просто есть нормально, то с этим жить. Я от прав или не прав, Все ж таки, Ваши Ваши Приметы опять-таки. что мы верим, это так? То, что вера сама по себе, она не положительна, не негативна, она просто есть. Угу. Главное во что вы верите, либо вы верите в любовь во всем мире, либо вы верите в то, что будет Армагеддон и всем будет плохо. Угу. То есть главное эту веру Це інструмент. Віра, це інструмент. Головний, інструмент направить положительне русло. О, дякую. Ну що ж, я нагадаю, що з нами була Оля Біла. Психолог говорила про прикмети, про негатив, як там з цим не боротись, а як з цим приймати і жити з цим, так? Да. Оль, дякую тобі. А, а зараз, я думаю, можна наостанок послухати рубрику від В'ячеслава Тишнера про історичні події, історичних постатей, які. народилися або ще сделали видатне на цьому тижні. Тому не перемикайтесь. Всім ще раз доброго ранку.